подключении вот что происходит. Мы ее вот включаем, и все, вот эти звуки она издает. То есть она подключена вот в тройник там. То есть тут все подключено, все болты откручены, тут все. Даже шланг его поставили, которого он послал, то есть ничего не происходит. Вот мы ее хоть на 3 секунды зажмем, она все время будет просто тикать. Все, ничего не работает, ничего с ним не происходит.